как отключить музыку и звуковые эффекты на игровой консоли Sony PlayStation. Итак, ребят, показываю вам с начального экрана, как это все выглядит. Значит, в моем случае у меня игровая консоль Sony PlayStation 5. Вот, переносим мы наше выделение непосредственно на пункт шестерни, настройки. Вот, и далее нажимаем на геймпаде кнопку X. Далее у нас появляется такое вот окно, и мы наше выделение переносим на пункт звук. Вот тут далее мы с вами переходим в пункт вывод звука. Вот, и далее мы с вами спускаем наше выделение вниз. И тут именно вы можете выключить музыку на начальном экране и также звуковые эффекты. То есть, видите, я включил музыку на начальном экране. Если она вам не нравится, вы ее можете выключить. Вот что я и делаю. Если вы хотите звуковые эффекты, вам нравится, любите слушать, тогда вы их включаете. Если они вам не нравятся, вы можете выключить, потому что по умолчанию два этих пункта включены. Мы их выключили, и все, теперь без звука. Вот. Но и, кстати, ребята, если же вы хотите приобрести подписку на ваш турецкий аккаунт или же цифровые игры недорого, то мне хотелось бы вам порекомендовать своего продавца. У него самые низкие цены на рынке. Вот ссылку на его телеграм я оставлю в описании под видео. Если, кстати, у вас остались какие-либо вопросы, пожелания, предложения по созданию нового контента относительно игровой консоли Sony PlayStation 5, вот, пишите, задавайте.